Supremely worshipable spiritual Gurudev, Asmadeya Parmarada Tama Guru Pada Padma, Nitya Lila Pravishta Om Vishnupada, Ashtotara Satasi, Rupa Anugara Charivarya, Sila Bhakti Vedanta Narayana Goswami. Прежде всего, предлагаю свою шаштанду отдавать Пушпанджали, свое сердце, подобно лепесткам цветов, тысячи и тысячи раз у лотосных стоп моего духовного учителя. Нитья Лила Правишты Ом Вишнупада, Штотара Шатасви, Secondly, I offer my pranam thousands of times at the lotus feet of my Param Gurudev to Srila Prabhupada and all about Sri Rupanuga Gaudiya Guru Parampara. And finally, I offer my pranam to the Sambhu Vaishnava.
So we are discussing how to overcome the obstacles in chanting the holy names. Мы продолжаем обсуждать, как преодолеть препятствия, которые возникают в процессе повторения святых имен. So, Shakshi Kala Titaya Krishya Nutaptam Jivanasando. Vastu Shaktir, this much. 2.5 lines of the verse we have explained. То есть за две лекции мы обсудили 2.5 строки этого стиха. Especially this morning we're discussing how the devotee must surrender to Nam Prabhu. And Nam will manifest his own Vastu Shakti, his own inherent potency to awaken love in the heart of that devotee. И особенно сегодня утром мы слышали о том, как преданный должен полностью довериться, отдаться святому имени, и святое имя средством своей Васту Шакти, своей природной силы, может одарить преданного откровением. This love for Sri Krishna is not an emotion of the mind. И одарить преданного любовью Кришны. Любовь Кришны — это необычные мирские эмоции. It is the vilas of Swarup Shakti, the player of Krishna's own internal pleasure potency. Любовь Кришны — это виласа Сварупа Шакти, это игра его внутренней духовной энергии. That Shakti is not in your mind. Эта шакти, она не в вашем уме. That shakti, ladini shakti, is not even in your soul, because the jiva is of tatastha shakti. И даже эта ладини шакти не существует в вашей душе, потому что душа пограничной энергии, татастха шакти, а ладини шакти — это энергия Кришны. But Sri Chaitanya Mahaprabhu said, Namakari Bahudani Jasavashak, oh my lord, all your shaktis are in Nam Prabhu. Но как Махапрабху, Шритани Махапрабху объясняет, все шакти Господа присутствуют в святых именах. So now the next line, Vishnu Shakti Jut Kantega. Vishnu Shakti Ja means born from, coming. Vastu Shakti Ja, coming from the holy name's own intrinsic potency. Vastu Shakti Ja, то есть тот Ja, рожденное из этой внутренней энергии святого имени. Comes of Utkanta. Что появляется Утканта? Утканта means eagerness. Готовность. Рвение. Just like if you take a fish out of water. Если вы достанете рыбу из воды, then that fish is just flapping, jackpot. Бедная рыба будет мучиться. If you give the fish a new iPhone. Даже если вы подбежите с новым айфоном к этой рыбе, it cannot be satisfied. Вы эту рыбу никак не удовлетворите. If you give the fish a kiss, даже если вы начнете рыбу целовать, то все равно... It's just in anxiety. Потому что рыба в жутком беспокойстве, в агонии находится. Complete anxiety. В полной агонии. So Chaitanya Mahaprabhu said, na danam, na janam, na sundarim, kavitam va jagadisha kame, mama janmani janmani shrai bhavatan bhakya vait kitvai. I cannot be satisfied with money and material things. Поэтому Махапрабху объясняет, я не могу довольствоваться ни деньгами, ничем материальным. I cannot be satisfied by making so many progeny in my dynasty. Я не буду довольствоваться там... На джанам. Ни детьми, ни внуками, ни потомками, мне не надо это. На сундарим кавита, I will not be satisfied if I become very learned. In Kavya, Sanskrit poetics, and everyone is honoring me, oh, you are a Kaviraj. Я не хочу достигать высот в достижении, в изучении поэзии, чтобы все восхищались моими знаниями, признавали меня великим поэтом Кавираджем. I only want that this spontaneous attraction, love for you, be awakening in my heart at every second. Я соглашусь только на то, чтобы спонтанная любовь к тебе постоянно горела в моем сердце. So the fish is suffering and it just wants to go in the water. Рыба страдает на суше. Все, что рыба хочет, чтобы вы вернули ее в воду. Otherwise it feels just now I will die. Иначе рыбе кажется, что сейчас она умрет. Jivanasando. I am in the junction between life and death. Рыба находится в этом состоянии, выдачей на грани смерти. So all bhajan takes place in that junction between life and death. И баджан как раз и происходит, совершается в этом состоянии, находясь на грани жизни и смерти. So first we told the general meaning,
And that is that material education you should pursue as if you will live forever, because it takes a long time to acquire education. Сначала вы слышали общий смысл наставления о том, что если вы чем-то занимаетесь, что-то изучаете, то относитесь к этой учебе с таким настроением, как будто бы у вас вечность впереди, чтобы вы много времени вложили в развитие своих знаний. But all religious activities they should be done as if Yamaraj has already grabbed you by the sika and he's about to take you away. Все, что касается духовной деятельности, духовных всяких помыслов, все это надо совершать с такой скоростью прямо сейчас, как будто бы Бог смерти Ямарадж стоит у вас за спиной, готовый забрать вас. With great urgency. То есть вы чувствуете вот эту опасность предстоящей смерти, у вас нет времени, вы должны это сделать сейчас. We gave the example of that person who put a gun to one devotee's head and said, chant your last round. Мы слышали пример из жизни того преданного, когда к нему подошел человек с пистолетом, представил к виску и сказал, воспевай свой последний круг. So if you chant every round as if this is the last round of your life, если каждую мантру, которую вы произносите вот с таким настроением, что это сейчас у вас последнее мгновение жизни, то наверняка качество вашего воспевания в разы улучшится. But this interpretation is in Vaidhi Bhakti. Но вот эта интерпретация понимания Дживасанти, это в контексте Вайди Бхакти. Ятарага Ваттапат Правити Упаджаяте Шашна Илайна Шашасра Са Вайди Бхакти Учете. When one is acting without spontaneous attraction, without taste in the rag, the love of the Brijvasis for Krishna, but rather is acting out of fear that I will suffer in this world, then that activity is called Вайди Бхакти. Вайди Бхакти – это следование практики Бхакти, полагаясь на правила предписания, но главный импульс, заставляющий человека практиковать – это страх, это понимание того, что священные предписания предписывают исполнять эту деятельность. У него нет истинной тяги к преданному служению или вкуса, но он это исполняет, понимая, что это надо делать, другого выхода нет. But this name distributed by Sri Chaitanya Mahaprabhu and his Rupanuga Gaudiya Guru Varga. Но святое имя, которое изошло из уст Шри Чайтаньи Махапрабху и пошло по Гуру Парампаре от его преданных. Нижа Шакти Утканта спутников. Awakens the Utkanta, very great eagerness and desperation. Separation from Sri Krishna, like the residents of Vrindavan. Вот это имя пропитано особым настроением, и поэтому оно способно пробудить утканту, вот это рвение, чувство тоски по Кришне, по его спутникам, по Вриндавану. Это пробуждает вот эти все эмоции Браджаваси. The word Kanta means neck. Kanta – это горло. And art means up. Art – это вверх. So when a person is about to die, then the pran pushes the atma, the soul, up to the neck, and then they leave. The pious person will leave from the mouth or from the top of the head. То есть последнее мгновение смерти прана. Pious persons will go this way. То есть как в случае благочестивых людей, то есть прана начинает подвигать душу выше, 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 и душа выходит вверх. Но в случае неблагочестивых она спускает, идет вниз. То есть вот так движение идет вверх по горлу. So utkanta means eagerness. Утканта – это рвение. But the etymology is that, oh, my soul is Krishna, I will leave just now if you don't give your mercy. Но этимология слова происхождения, оно как раз от этого состояния, что мне кажется, что я сейчас умру, Кришна, что уже вот душа до горла дошла, если ты сейчас не явишь себя, мне конец. Like Mahabhu has said, Nayanam galada sudaraya, Vadanam gadgadurutaya gira, Pulakaya nichitam vapukada, Kavanam agahineye bhavishyati. When will my eyes be decorated with tears of love? Махапрабху сказал, когда же мои глаза будут украшены слезами любви? When will my hair stand on end? Когда же волосы на моем теле станут дыбом? And gadgad, I become choked with emotion, I cannot speak. И когда же мой голос начнет дрожать, когда же начну задыхаться, терять дыхание от переизбытка эмоций? Like how Satchinandan Gohari in Rath Yatra festival. Вот эти эмоции, которые испытывал наш Сачинандана Гаурахари во время праздника колесниц. He cannot even say Jai Jagannath. Он даже не мог произнести Джай Джаганнат. He said Джай Джагага, Джай Джагага. Джай Джагага, Джай Джагага. Все, что он мог сказать.
Because it's overwhelmed with intense love. Потому что в его сердце бушуют сильнейшие эмоции любви. Камур пранунато брадиндананда Кахан карам кампа Oh, where is the son of Nanda Maharaj? Oh, где же сын Нанды Махараджа? Murali Vadan, who plays flute. Murali Vadan, который играет. Where can I go and what can I do to find the son of Nanda Maharaj? Куда мне идти? Где мне его искать? Что мне делать? Что мне предпринять, чтобы найти его? Коли баке ваджани мураду ко Радинда нанда набину Пати мураду ко To whom can I speak and who can understand the extent of my disappointment? С кем я могу поделиться своими переживаниями и кто действительно поймет глубину моего разочарования? Without the son of Nanda Maharaj, my heart is breaking. Находясь в разлуке с сыном Нанды Махараджи, я умираю от тоски, мое сердце разбито на осколки. Ха-ха, прана прия саки, кина уйло мори. Кану према виш моро, тану манаво чари. Радхарани is crying, Oh my dear Saki, what calamity has not happened to me? Радика сетует, обращаясь к своей подруге, говорит, моя дорогая Саки, какая трагедия уже не произошла в моей жизни? My whole body is being destroyed by the very strong poison of Kanu Prem. Сильнейший яд любви Кану просто поглощает мое тело. So these ecstatic feelings of love for Sri Krishna, of the gopis of Vrindavan, they awakened spontaneously in the heart of our Vishvambar Mishra, Nimai Pandit, when he received initiation in the Hare Krishna Mahamantra from his Gurudev, Srila Ishwar Puri. Вот эти сильнейшие эмоции спонтанной любви к Кришне, которые испытывают Праджабаси, они проявились спонтанно в сердце Шри Чайтанья Махапрабху после того, как он получил Махамантру. So this is called Utkanta. Это называется Утканта. This eagerness, this burning fire of separation. Вот это рвение, это бушующее чувство разлуки, тоски. Awakened by anyone who is touched by the Naam Akshara, the syllables of the holy name. Вот такие сильные трансцендентные чувства могут пробудиться в сердце того, кого коснется Акшара, трансцендентная звуковая вибрация святых имен Кришны. Джайо джайо харинам, чидананам ритатам, бхарататва акшарая кара. All glories to the holy name. Вся слава святому имени. This name is the abode of Chid Ananda, transcendental. Ananda is Ladini Shakti, love for Krishna. Это имя преисполнено блаженства, любви к Кришне. Bharatatva, this name is the absolute truth. Это имя является абсолютной истиной. Aksha Akar, who has taken the form of Aksha, syllables. Принявший облик слогов. Ha. Ha. Re. Re. Krish. Krish. Na. Na. Tunde itanda mani ratimitam te itanda vila de kana krodha katam mini gatai te kani apadevyaspiham cheta prangana sannini sa vindriyani kritim no jane janita kyarbiramita krishne jivana dvai Sri Rupa Goswami Pad wrote, I don't know how much nectar is in these two syllables, Krish. На. Шрила Рупа Госвами написал, как я не могу даже предположить, сколько нектара кроется в этих двух слогах. Кришна. When these syllables come and dance on my tongue, then I want to have millions of tongues. Когда эти слоги являются у меня на устах, танцуют на моих устах, мне хочется, чтобы у меня было миллион языков. Радхарани thinks I'm dying.
And dying, why do I have only one tongue? Alas, alas. Радика умирает, и Радики кажется, что она умирает. Она думает, почему у меня только один язык? This name is too sweet, and I want to taste all the sweetness, but only one tongue. Это невозможно, потому что имя это настолько сладкое, что мне хочется вкушать нектар этого имени миллионами языков, но у меня лишь один. And when the sound of Krishna's name goes in my ears, it's better because I have two, not one. Радика радуется, хотя бы когда я слышу его имя, у меня два уха, не одно. Это уже лучше. But I want millions of ears to hear this sweet name. Но два уха это не что, мне нужно миллионы ушей. My ears are dying. My thirst. Уши умирают от жажды. I want to taste this sweetness. Мне хочется вкусить сладость имени Кришны. And when it goes in my ear into my heart and begins to dance there, then all my senses become inert. That means I go in samadhi. И когда эти сладкие звуки имени Кришны проникают сквозь уши моего сердца, все мои чувства становятся инертными. So this is the immense, powerful utkanta, which is awakened, not by your material mental emotion, but by Vishnu Shakti Utkantena, by the power of Nam himself. И вот это сильнейшее рвение, удивительное, сверхъестественное рвение появляется не благодаря нашим выдумкам или каким-то силе ума. Приходит по милости Святого Имени, so, по милости Сварупа Шакти. If one is feeling the emotional disconnection, и если кто-то не чувствует эмоциональной привязанности к Святым Именам, when he's chanting with no emotional connection, человек воспевает имена, а в сердце сухо и пусто. Then why is this? То почему происходит такое состояние? Nam gives a flood of ecstatic vows. Святое имя просто проливает водопад экстатичных настроений и радости. It is only Durdaiva Mitrisham Yahajani Nanuraga. Because of my offense. Дурдайва — это все из-за того, что мы совершали апарадхи, оскорбления. Тадасма сарам ридаям патеджам ягриямана харинам дея навикритейтат ядавикаро нетритам гатру хейшу харша. Шрила Шукадева Госвами Пад. He said, alas, alas. Шрила Шукадева Госвами говорит, что, увы, that person from whose eyes the tears of love do not flow, тот человек, из чьих глаз не льются слезы любви, whose hairs don't stand on end, чьи волосы не становятся дыбом на теле, and whose heart does not melt, то чье сердце не тает, не плавится, despite chanting the holy name with concentration, несмотря на то, что он с концентрацией повторяет святые имена, then what can we say? Что сказать об участи такого человека? His chitta is like a bhadra, то есть a harder stone. The hardest type of stone, vajra. То есть это сердце такого человека тверже камня. Yeah. Why? Due to offense. Из-за чего? Из-за аппарат, из-за оскорблений. So anutaptam. Поэтому тут фигурирует anutaptam. One must lament for this. Нужно каяться, нужно сокрушаться. And serve Guru Deva and Vaishnava. И активно служить Гуру Деву Вайшнаву. Нам is a person. Потому что нам святое имя это личность. Зава Прабху. О, Нам Прабху. Это личность, Нам Прабху. You are my Prabhu, you are person. К нему должно как относиться к своему господину. So, if you go to someone and they're upset with you, perhaps they ignore you. Если кто-то, because of some offense. Кто-то обижен на вас, и может они сторонятся вас, не хотят с вами разговаривать, потому что вы ранили их сердце, они избегают вас. So then, if you are very intelligent. Если вы разумны, then you go to that person's very near and dear loved ones. То вы даже не пойдете напрямую к этому человеку, а пойдете поговорить с кем-то близким этому человеку. And serve them. И будете служить тому, кто активно служить тому, кто дорог, тому, кто обижен на вас. And that person who was upset with you, seeing you very humbly serving all those who are very dear to him, his heart will melt, and then you'll accept him again. И непременно, когда тот, кто обижен на вас и не хочет с вами иметь дело, увидеть, как искренне, старательно вы служите, обхаживаете тех, кем он дорожит, со временем его сердце растает. So in the same way, он простит вас. In the same way, Prabhu Kohi Vaishnava Seva Nama Sankirtan Dvi Karu Shiga Pave Shri Krishna Charan, Mahaprabhu said, chant the holy name, but serve pure Vaishnavas. Why? Because they are very near and dear to Nam Prabhu, and when Nam Prabhu may not be forgiving to you,
But when he sees you are serving his dear and dear ones, then he'll forgive everything and give the, his nectar. И поэтому читание Махапрабху порекомендовал жителям Навадвипы повторять святые имена и при этом постоянно служить честным вайшнавам, потому что святое имя может быть, может, нам Прабху может быть недоволен вами за все аппаратки, но если он увидит, что вы искренне с любовью и заботой служите чистым преданным тем личностям, которыми он дорожит, он непременно простит вас. So, Tanamate Sarvashesta Nama Sankirtan Nila Purana Nandale Vaya Premantan. Chaitanya Mahaprabhu said, of all the practices of bhakti, the chanting of the holy name is the best, and if a person will simply chant without offense, then the holy name will give praying. Махапрабху сказал, из всех составляющих практики преданного служения, воспевание святого имени самое эффективное, самое лучшее. Если кто-то повторяет святые имена без оскорблений, то святое имя отдарит этого человека премой, трансцендентной любовью к Богу. И когда человек почувствует эту любовь, будет рыдать по Кришне тогда. О, Кришна, why did you go to Mathura? Кришна, ну зачем же ты отправился в Матхуру? You were always very kind and gentle and loving. Ты всегда был настолько добрым, заботливым. You never tolerated that any of us Vrijvasis could be in even the slightest suffering. You always came to our rescue. Ты был всегда внимательным, чутким. Ты никогда не допускал, чтобы мы, Брадживаси, испытывали какой-либо дискомфорт. Because your heart was very soft and always melting for the suffering persons like us. У тебя же было такое мягкое сердце, которое всегда таяло при мысли о возможных страданиях наших. But now you are going to Mathura. Но сейчас ты отправился в Матхуру. And by associating with those very hard Kshatriyas. И общаясь с этими кшатриями, которые грубые и жестокосердечные по природе. Now you have also become very harsh. So ты очерствел тоже. You are not coming back. И ты даже не собираешься возвращаться. I think that the Mathura is a very strange place. It has some mystic power. Нам кажется, что этот город Матура, он какой-то странный, какое-то колдовство присутствует. That if someone goes there mysteriously, they forget all about their previous loving relationships. Там, видно, есть какая-то магия, потому что кажется, что тот, кто оказался в этом городе, тут же забывает о прежних связях, о прежней любви. О, Кришна, not seeing you, that my heart is in a state of torment. В разлуке с тобой, Кришна, мое сердце находится в постоянных муках. I remember Radharani is telling me, Rasalila. Радика говорит это, обращаясь в мысли о Кришне. Она говорит, я вспоминаю, как во время Расалилы, seeing me perspiring from dancing so much, когда ты увидел, что от усталости во время танца я вспотела, you took your pitamba and wiped my perspiration, ты своей одеждой, своей накидкой стал утирать капельки пота с моего лица, and wiping the perspiration from my breast, my cosmetic kumkum came on your yellow cloth. And then you colored your own heart with the kumkum from my heart. И когда ты стал looking in my eyes, капли пота с моей груди, то косметика с моей груди, кумкума, она оказалась на твоей желтой накидке. И глядя мне пристально в глаза, ты приложил эту краску к своему сердцу, стал втирать эту кумкуму себе в грудь. Oh, Krishna, how could you forget such tender loving moments? Кришна, как ты мог забыть о таких трогательных моментах? Oh, my lover, мой любимый, I am so bewildered, what will I do now? Я нахожусь в таком заблуждении, я не понимаю, что мне дальше делать. So all the nectar of Radharani's love will manifest in the heart of the person who will chant this Mahamantra without offense. Нектар эмоций любви Шримати Радхики проявится в сердце того, кто будет повторять святые имена Кришны, не совершая аппарат оскорблений. So vastu shakti jutkantena Vahi Dasam. Go to the next screen. Yes. Vahi. Vahi means protect me. Vahi, защити меня.
This solves the problem of the lack of confidence in the Holy Name. И вот эта просьба о покровительстве, она освобождает нас от этого препятствия, то что мы нам не хватает веры в Святое Имя. Very often we don't have time to do bhajan. Часто мы не уделяем, нам кажется, что у нас нет времени на духовную практику. Because we have to struggle to do so many things to acquire for ourselves some comfort and security. Почему нам не хватает времени? Потому что нам кажется, что нам необходимо в жизни добиваться всего самому, чтобы обустроить свой комфорт, свою жизнь, свой быт. But our Srivas Thakur was never like this. Но Шривас Такур наш не жил же таким образом. Mahaprabhu came to us and said, Srivas, your family is so poor. Однажды Чайтанья Махапрабху навестил Шривас Такура и сказал, Шривас Такура, вся семья твоя бедствует. Your wives and children, brothers and family members, you don't have nice things in your home. На дети, братья, домочадцы, у вас вы живете очень даже ниже, чем хуже, чем скромно. Did you consider getting a job? Ты не задумался о том, чтобы пойти заработать что-нибудь? Шривас Такура went. В ответ Шривас Такур просто хлопнул в ладоши три раза. Махапрабху сказал, а это что значит? Means that I will do Haridam Sankirtan. Шривас Такур хлопнул один раз и говорит, вот это значит, что я буду совершать Харинам Санкиртан. And if on that day Krishna does not send me some food to eat, I will fast. Если в этот день Кришна не пришлет мне еды, то я буду поститься. And means on the second day, I will do Harinam Sankirtan. And if Krishna does not send any food, then I will fast the second day. То есть так я проведу первый день, два хлопка, значит на второй день я буду продолжать воспевать нам Санкиртан. Если Кришна все же снова не даст мне еды, я буду продолжать поститься. And means if after the third day Krishna does not send anything for me to eat, then myself along with all my family members will jump and drown ourselves in the Ganges. А если после третьего дня Кришна все же решит ничего нам не поставлять еды, то я вместе со своими родными мы пойдем в Ганги и утопимся там. Because this body is just for serving Krishna. Потому что это тело это просто инструмент для служения Кришне. So if Krishna does not maintain it, then it means he doesn't want me to serve in this body anymore. He wants me to go to another body and serve him there. Если Кришна не хочет заботиться об этом инструменте, значит он не хочет, чтобы я служил ему в этом теле. Значит он переместит меня в другое. So now Prabhu is our shelter. Now Prabhu is our protector. Поэтому нужно помнить, что наш истинный покровитель и защитник это нам Прабху Святое Имя. Like Chaitanya Mahaprabhu when he left Navadvipa and he was traveling through South India. Когда Чайтанья Махапрабху покинул Навадвипу и отправился позже путешествовать по Южной Индии. Krishna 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 Krishna. Кришна, Кешава. Кешава means you who become very humble and submissive. And when Radharani says, fix my hair, then you comb the hair of Radharani and decorate her with flowers. Кешава. Это тот Кришна, который очень кротко, заботливо ухаживает за Шримати Радикой. Когда она повелевает, ему говорит, ну быстро причеши, уложи мне волосы. Он ласково подходит и укладывает ей волосы в прическу. So Кришна Кешава. That means Radha Kanta Kunja Bihari. То есть Кришна Кешава это Радха Кунда Кунджа Бихари. Пахимам, protect me. Пахимам, защити меня. So Пахи, oh, protect me. Have strong confidence in the Holy Name. То есть мы должны так полагаться на Святое Имя, что Святое Имя будет нас во всем оберегать.
If you follow all the things in this verse, but still the nectar of the holy name is not coming. Но нектар святого имени не касается вашего сердца. Then what does it mean? Что это значит? So Pahi Dasam Nama Prabhu, protect your servant. То есть надо обращаться к святому имени, защити своего слугу. Mahat Kripa Bina Kon Karma Bhakti Nai Krishna Bhakti Duri Rahi Sansana Hishai. Any activity that we do, unless we do that under the guidance and with the blessings of a pure devotee, it can never be bhakti. Любая наша деятельность, которую мы совершаем, если мы не делаем это по благословению и под руководством чистого преданного, эта деятельность не считается бхакти. What you speak of being bhakti, samsara, ikshai, one cannot even get out of the bondage of material conditions. Это не будет бхакти, и не то, что это не будет преданным служением, такая деятельность даже не поможет человеку вырваться из оков кармы. So bhakti is the Anukuyena Krishnanu Shilanam Bhakti Uttama. Anushilanam, that means in Anugatya, under the guidance of our guardians and superior Vaishnavas. Bhakti всегда под руководством, всегда все должны делать под руководством наших старших благожелателей, наших старших Вайшнавов. Tandal Rupa Charitari Sukirtan Anu Smritto Kramena Rasanama Nasi Yoja Tistan Projected Anu Ragi Janaru Gami. Anu. Постоянно она повторяет в этом Anu, последовать, быть под руководством. So bhakti is anugatyamayi. One should not have any spirit of independence. Bhakti, истинная бхакти всегда анугатямай. Не может быть никакого духа независимости в бхакти. My life is not separate from life of my guru. То есть мы не должны видеть собственных интересов, которые отличаются от интересов миссии нашего гуру. My manobishta, my heart's desire is not mine. Only my heart has manobishta, the heart's desire of my guru. То есть мы не должны создавать для себя жизнь своим интересом. Мы думаем, наша жизнь это не отлично от жизни моего Гурудева. У меня нет своих личных интересов. Вот какие есть интересы у Гурудева, я подчиняюсь полностью его интересам. In the song Atmanivedana, Srila Bhaktivinoda Thakur said, O my Lord, now I am yours, and only according to your desire, then I act. Bhaktivinoda Thakur в Атманиведане поет, что Господь, я твой, и буду действовать только в соответствии с твоими желаниями. So if a person has a svatantra bhava, independent mentality. И как только появляется в голове такой дух независимости, сватантра бхава у человека, they're not following their guru and vaishnavas. Он не следует руководству, директивам гуру и вайшнавы. Then their practice of bhakti is only for show, like empty husk with no rice inside. То есть тогда и практика просто пустая шелуха без риса внутри, просто шкурка. So pahi dasam, O nam prabhu, I am the Guru Das, Vaishnava Das. Поэтому нужно выражать вот это чувство принадлежности. Выражать чувство принадлежности по отношению к святому имени, подтверждать, что я слуга своего Гурудева, я слуга Вайшнавов, я твой слуга, святое имя, пожалуйста, дай мне покровительство. Because Krishna you have said, Aham Bhakta Parati Nau Yashvatantri Vajuja Sadhu Bir Dastri Dayo Bhaktar Bhakta Janapriya. Krishna himself said, I am not independent, I am subordinate to the love of my devotee. Просто сам Кришна признал свою зависимость от своих преданных. Он говорил, у меня нет никакой независимости, я полностью завишу от любви моих преданных. What you speak of my devotee, even the devotee, someone who is devoted to one of my devotees is very different. Кришна говорит, что уже говорить о том, как я дорожу своими преданными, даже я дорожу теми, кто служит моим преданным. So if we can become very dear to a pure devotee, then Nam Prabhu will give mercy. Поэтому, если мы станем дороги, как-то приблизимся к чистому преданному, то обретем его милость, то непременно Святое Имя даст свою милость. So last line. Pahi dasam Nama Prabhu. Nama Prabhu. Nama Prabhu. Последняя составляющая этого стиха. This last phrase takes away, if we remember this, takes away the tendency to impersonalism. И вот этот пункт избавляет нас от отношения к святому имени имперсональному такому, безличностному.
You know Dhinasharan Prabhu? Вы знаете Динашаран? Враджанат Прабху? Вы знаете Враджанатха? Oh, Абхирама Прабху? Абхирама Прабху? These are all persons. Это все личности, персоны. So this Mahamantra is Nama Prabhu. И Махамантра это Нама Прабху. Also a person. Он тоже личность. With a heart. У него есть сердце. I can be pleased and displeased. И можно угодить, а также его можно обидеть. So never relate to this Mahamantra as just some words. Поэтому не относитесь к Махамантре как к набору слов какому-то. Always remember, Nam is my Prabhu. Это не поговорка какая-то, это ваш господин. Pra, все. Pra means Prakrista Rupen. Pra это Prakrista Rupen. The most excellent. Самое совершенное. And Bhu means existence. Это бытие. So Prabhu means whose existence is most excellent, transcendental. Prabhu, тот, чье существование самое совершенное. And Prabhu means who can bestow upon me the most excellent existence, that is the eternal life of Vrajabrahim. И также Прабху тот, кто может поделиться вот этим совершенным существованием, может дать мне возможность существовать на духовном плане во Враджи. So, Bhagidasam Nama Prabho. Here's the whole verse. И вот снова мы возвращаемся к целому стиху. You can chant. И вы можете все вместе повторить за Гурудевом. Шакшикала Китадрша. Шакшикала Китадрша. Нутаттам Дживана Сандху. Нутаттам Дживана Сандху. Васту Шакти Джуткантена. Васту Шакти Джуткантена. Бхагидасам Нама Прабху. Бхагидасам Нама Прабху. So, in 10 phrases, 15 obstacles to chanting the holy name have been removed. То есть вот внутри этого стиха содержится 10 фраз, которые помогают нам избавиться от этих препятствий, которые мешают нам в повторении своего имени. First aid. Это ваша скорая помощь для джапы. If you see that you are struggling, remember this and make the adjustments so that you can relate properly with Nam. То есть каждый раз запомнили этот стих, размышляете о его смысле, и каждый раз перед воспеванием святых имен, или когда вы снова сталкиваетесь с трудностями, возвращаетесь к этим составляющим и восстанавливаете свой настрой правильно. And mind will become very peaceful. Это поможет успокоить ум очень сильно. And one can pray, oh Gurudev. Вы сможете молиться, можете обращаться к Гурудеву. Шоколи самана курити шакути Дево нато джато джато Тавито гайбо хари нама суке Апарада хабиято. О Гурудев, please bless me with the power to respect everyone according to their stage of advancement. Гурудева, пожалуйста, надели меня способностью выражать почтение каждому в соответствии с уровнем его развития. Then, Тогда я смогу воспевать святые имена без оскорблений, и я буду испытывать бесконечную радость. This is one of the main problems in the life of devotees. Главная проблема в жизни преданных. The first offense to the holy name, satam nindana nam paramara pradam vitanate yatakyatim yatam utsakam bhusahateta vigaram. How can the holy name tolerate if you criticize any devotee? Главная проблема в жизни большинства преданных – это первая намапарадха, когда мы критикуем преданных. Это нестерпимо для святого имени. Если вы не почитаете преданных, особенно возвышенных, вы получите. So try to glorify devotees. Поэтому старайтесь учиться, культивируйте в себе склонность прославлять преданных. В завершении, в конце читания Бхагават, Сила Вриндавандас Тхакур said, if two advanced devotees have a quarrel, Вриндавандас Тхакур говорит, если вы узнали о том, что двое возвышенных преданных вступили в какой-то конфликт или какой-то спор, don't take sides. Никогда не принимайте стороны. You know, если на улице два огромных быка сцепились рогами, for them, this is only like exercise. Для них это развлечение, так поиграться, как тренировка. Но если вы полезете там разбираться, кто из них прав, то вам будет конец.
Поэтому, если возникают какие-то разногласия между вайшнавами, между старшими вайшнавами возникает разногласие, вы начинаете принимать стороны, там, оспаривать что-то, пытаться защитить кого-то или напасть на кого-то, это повлечет за собой вашу духовную гибель. И он говорит, тогда что делать в таком случае, если это происходит? И он дает свою рекомендацию. Он говорит, делайте следующее. You should glorify this Vaishnava. Прославляйте этого Вайшнава. And glorify this Vaishnava. И того Вайшнава. То есть прославляйте обоих. Все, что это ваша задача, все, что надо делать. And Krishna will be so pleased by this. That he will give you Divya Mati, transcendental intelligence, how to overcome all difficulties or obstacles in your spiritual life. И вот это отношение с вашей стороны, поведение, настолько порадует Кришну, обрадует его, что он сам наделит вас Дивья Мати, трансцендентным разумом, который поможет вам разобраться в том, как действовать в жизни, преодолеть все препятствия на духовном пути. Otherwise you lose everything. Иначе, если вы начнете принимать стороны, то вы потеряете все. So now I've told you. Now I have. А теперь я вам уже это сказал, то есть вы осведомлены, то есть вы предупреждены. So you are responsible for your activities. Теперь вы несете, вы знаете, you know better. Законы, теперь вы несете полную ответственность за свои поступки. So one should chant holy name in the shelter of our Guru Parampara. Обязательно нужно помнить, что мы повторяем святые имена, находясь под покровительством нашей Гуру Парампары. And especially take shelter of the Панчататвы. И очень важно обращаться за помощью, принимать покровительство Панчататвы. Шри Кришна Чайтанья, Прабху Нитянанда, Шри Адвайта Гададхара Шивасани Гаура Бхактравинда. Without the mercy of Панчататва, you cannot realize anything. Без милости Панчататвы мы ничего не сможем осознать. Панчататвапакам Кришнам Бхакта Рупа Сурупакам Бхакта Аватара Бхактакьям Намами Бхакта Шактикам. Панчататвапакам Кришнам. Кришна is the Адвая Дьян Парататва, the non-dual absolute reality. Кришна является Адвая Дьян Парататва, индивидуальная абсолютная реальность. So, though the absolute truth is one, несмотря на то, что абсолютная истина одна, it is one vastu. Это одна реальность. But still, for the sake of the experience, rasa asvadan, to taste rasa, that one absolute truth is manifested in five varieties. То есть вот этот один Господь, одна абсолютная истина, ради того, чтобы вкусить раса асвадан, он проявляется в пяти ипостасях. But it is one reality and it is indivisible. Но это одна неделимая реальность. If you remove one member of the Panchatattva, they will all disappear. Если отнять одного из ипостасей, одного из членов Панчататвы, то они все исчезнут. So, Panchatattvapakam Krishnam Bhakta Rupa. Krishna has his form, Bhakta Rupa, form as a devotee. У Кришны есть его форма, поставить преданного. That is praying for Shotam Sachinandan Sri Gauranga Mahaprabhu. Прямо по Рушотам Шачинандана Гаурахаи. Bhakta Rupa Swarupakam. Bhakta Swarup. His expansion as a devotee, that is Nityananda Prabhu, the incarnation of Balaram. Также у него есть экспансия в форме Нитянанды Прабху, который является проявлением Баларама. Bhakta Avatara. He has his avatar who is playing the role of a devotee, that is Sri Advaita Acharya. Также у него есть аватар, который играет роль преданного, Шри Адвайта Ачарья. Nityananda Prabhu and Advaita Acharya Prabhu. These are two Prabhus, and two Prabhus are always serving Mahaprabhu. То есть Адвайта Ачарья, Шри Адвайта Ачарья Прабху, Шри Нитянанда Прабху — это двое Прабху, которые всегда служат Махапрабху. Then Bhaktakyam. Bhaktakyam. There is the Bhakta, the devotee. That is Srivastako, the incarnation of Narad Muni. Также есть Бхакта, проявление преданного, это Шривастакур, который является инкарнацией Нарада Муни. Narad Muni is so powerful, he's in all the leelas of the Lord. Нарада Муни настолько влиятельный, Муни, он участвует во всех играх Господа. He's the guru of Читракету Махарадж. Он учитель Читракету Махарадж. He's the guru of Друва Махарадж. Он гуру Друвы Махарадж. He's the guru of Пралад Махарадж. Гуру Прахлада Махараджа. He's even the guru of Yoga Maya Purnamasi Devi, the Leela Shakti, in charge of all Braj Leela, Narad Muni is her guru.
Нарада Муни, даже гуру Пурнамаси Йога Майи, который является дирижером всех вриндаванских лил Господа Шри Кришны. So how powerful is the Shiva Thakur? Насколько влиятельно, насколько какой мощью обладает Шива Стакур? And he's playing the role like a pure devotee, very poor devotee. Он играет роль очень бедного брахмана, преданного Господа Чайтанья Махапрабху. So Bhaktakyam Namami Bhakta Shaktikam. And the Shakti, the power of devotion, that is, means Gadadhar Pandits and all the Antaranga Parikas, internal associates who are serving Krishna in Madhurya Rasa. Также проявление Шакти, это Gadadhar Pandit и все Antaranga Parikas, все очень приближенные, сокровенные спутники Чайтанья Махапрабху, которые служат ему в Мадхурья Расе. So, Saki Bina Elila Pushti Nahiyai Saki Bila Ashwaditi Saki Ashwadai. It is said that in the kunjas of Vrindavan, the Leela of Radha Krishna, it cannot be nourished without the Sakis. Говорится, считается, что в кунжах Вриндавана Лила Кришны не могут быть насыщенными и очень вкусными без участия подруг Шримати Радхи, без Сакхи. The Leela of Radha Krishna cannot be expanded without the Sakhis. Эта лила не может быть насыщена, она не может расширяться без участия Сакхи. And the tasters of that sweet Leela of Radha Krishna are the Sakhis. The tastes? The tasters, the relishers. И те, кто вкушают эти лилы, это и есть сами Сакхи. So just as the Radha and Krishna, they only perform their sweet Madhurya Lila along with their Sakhis. Подобно тому, как Радха Кришна будут являть свои самые сокровенные лилы, самые сладкие лилы только с участием Сакхи. So in the same way, the combined form of Radha and Krishna, that is Sachinandan Gohari, never performs his Prem-Nam Sankirtan Lila without the Panchatantra. Аналогичным образом, соединенная, объединенная форма Радхи Кришны, облик и постоящие Чайтанья Махапрабху, он никогда не будет вкушать Прем-Рас Санкиртан без участия остальных участников Панчататвы. This Maha Sankirtan Rasa cannot go on without them. Maha Sankirtan Rasa не может происходить, не может состояться без их участия. So though the qualities of Sri Krishna are like a storehouse of prem. И несмотря на то, что качество самого Кришны это как кладезь сокровищ према. When Krishna came to this world, then that storehouse of prem was locked. То когда Кришна пришел в этот мир, вот этот кладезь, это сокровищница была закрыта на замок. But when Sri Krishna came in the form of Chaitanya Mahaprabhu, with his Panchatattva. Но когда сам Кришна пришел уже в форме в ипостаси Чайтанья Махапрабху в сопровождении Панчататвы, then they had a very special lila. То они имели особую лилу. They broke the lock of the door of the storehouse of love. Они сбили замок с этого хранилища, где хранилась любовь к Богу. And they began to plunder it and distribute to everyone. И стали там все грабить, разносить и раздавать, делиться со всеми. And when they were distributing, и когда они раздавали любовь к Богу, патра патра вичара намна курте на асвам прам микшете дейя дейя вимаши копи на хива кала птикша прабу. They never considered who is qualified and who is unqualified. Что потрясающе, когда они стали раздавать любовь к Богу налево и направо, они не задумывались о квалификации, достоин человек это или недостоин он. They never considered is this a correct time or the wrong time. Не задумывались, уместно ли время сейчас раздавать любовь к Богу или неуместно. They never thought what we are giving. What is this? Radha Krishna's Nikunja Seva, service of Radha Krishna in the Kunjas of Vrindavan. Should it be given or not? It should be given. Anyway. Не задумывались о том, что они дают, потому что это самые сокровенные аспекты любви к Богу, эти сокровенные лилы Вриндавана, любви Радхи Кришны, это нельзя давать, но все равно они отдавали это каждому. So the Panchatattva were distributing to everyone, not looking to anybody. Глядя вообще, не присматриваясь никому, налево, направо, они раздавали любовь к Господу. And actually, if you distribute from your storeroom, the stock will go down. But this praying is such that the more they were distributing, the more the stock was growing. И что удивительно, обычно если вы начинаете разгружать инвентарь со склада, чем больше вы разгружаете, отдаете, тем меньше остается у вас инвентарь. Но тут что-то происходило удивительное: чем больше они отдавали, тем больше там появлялось.
If you distribute to others, then there'll be not so much left for you. Обычно, если вы щедро делитесь с другими, все раздаете всем, то для вас мало чего останется. But the miracle of this, the treasure of Krishna praying, the fruits of love of God is that the more they were distributing, the more themselves they were also tasting. Но тут происходило нечто обратное, что-то удивительное. Чем больше они делились любовью к Богу с другими, тем больше они испытывали вкус этой любви сами. So in Navadvip at that time there were many rascals. В то время в Навадвипе жили много негодяев. Mayavadi karnanista kutakikagan nindaka pashandi jara jata padaya adham. Mayavadis. Там жили майявади, имперсоналисты. Karnanista, those who are very stuck in Varnashram Dharma. Те, кто строго придерживается правил Варнашрам Дармы, кармаканды, те, кто испытывали пристрастие к постоянным логическим аргументам, но такой дурной логике, логика у них была нехорошая. And Пашанди, атеисты там жили. Nindakas, blasphemers. Просто богохульники всякие. And worst of all, students. Самые худшие студенты. All types of rascals. Разновидности негодяев. Студенческая молодежь там жила. But Chaitanya Mahaprabhu and the Panchatattva, they were giving this praying to everyone. Но Chaitanya Mahaprabhu и Panchatattva давали эту любовь всем. But these persons, they were running away. Но вот эти негодяи, они убегали от этой любви, они не хотели ее. So these six types of persons, they were not receiving the mercy. Шесть категорий уже перечисленных. Вот этих людей, они не получали милость в Навадвипе. So then Mahaprabhu thought, how can I catch them? Странно, как мне на них повлиять, как заманить их? So then he decided, I will accept sannyas. Он подумал, я приму обет монашества. Because they are mundane persons, they don't see Vaishnava as being transcendental. They only respect according to Varna and Ashram. Они миряне, просто у них обывательское отношение к Вайшнавам, они не признают их духовного превосходства, но они почитают людей в соответствии с кастой, с их статусом и положением в жизни. So these rascals, they think, oh, this is my bandit, is grihastha, so они меня не уважают, они думают, я грихастха. Что я никто, я не важен. So as a trick, Mahaprabhu took sannyas. И что вот этой ловкой Махапрабху решил тогда, чтобы обмануть их, я приму обет монашества. And then karma nista, kutakikagan, the nindaka, pashandi, padva adham, five groups, they came to him very humbly and bowed down, and they received the gift of love of God. И тогда пять этих категорий, пять из шести перечисленных, они тогда стали почитать читание Махапрабху и тоже получили его милость. But one group, но одна категория escaped. Избегала милости читания Махапрабху, старались. And they went to Varanasi. И они отправились в Варанаси. That means the Mayavadis. Товарищи Майавади. Переместились в карту. Aham Brahmasmi, I am Brahman. То есть те, кто медитирует, Aham Brahmasmi, я Brahman. You are Brahman. Ты Brahman. Sarvam Kalavidam Brahma, everything is Brahman. Мы все и все Brahman. Pragyanam Brahma. Brahman is only just the light of consciousness. Brahman – это свет сознания. So Mahaprabhu was thinking, how can I? Mahaprabhu думал, как до них добраться, да? So Mahaprabhu from Jagannath Puri, he set out through Jarikanda forest. Из Джаганнатха Пури по джунглям леса Джариканда Махапрабху отправился. And he came to Kashi, Varanasi. По направлению в Варанаси прибыл туда. And he saw there, everyone was against the very idea of God. И увидел там, понаблюдал за жителями Варанаси и понял, что им вообще чужда идея поклонения Богу. Майявади и Кришна Апаради. Майявади называется Кришна Апаради. There is nothing more against bhakti than the mukti vancha, the desire for liberation. Надо понимать, что Майявади и Кришна Апаради нет ничего более враждебного по отношению к Кришне, антагонистичного, чем желание обрести. As long as there's some desire in your heart that you want nirvana,
moksha, mukti, liberation, that everything should be one. As long as that desire is there, then Bhakti Devi will run away, disappear. Bhakti Devi будет избегать вас, тех пор, пока вы не избавитесь от всех каких-то глупых мыслей о желании освобождения, мукти, нирваны там. It is the extreme antithesis, extremely antagonistic to devotion. Потому что это полное противоположение обрести мукти, освобождение, это полная противоположность бхакти, преданности. Because for love to exist, there must be two. Чтобы существовала любовь, должны быть двое. То есть любящий объект любви. So this is the Kolkata Pradhan in personalism, the greatest of all cheating. Поэтому вот этот имперсонализм называется Кайтава Прадан, самым великим обманом. To deny the existence of the personality of God. Самый большой обман – это не признавать того, что Господь – это личность. So Chaitanya Mahaprabhu came there to Kashi. Махапрабху прибыл в Каши. And he was thinking. И он думал. I came here to distribute fruits of love of God. Я пришел сюда поделиться своими дарами любви к Богу. But in Kashi, I cannot find even one customer. Но тут нет спроса совершенно, даже одного покупателя я себе не могу тут найти. I cannot return to Puri with my big stock. Он думал, у меня такая большая инвентория, я не потащу это все обратно в Пури. So I am ready to distribute at a very low price. Поэтому я готов снизить цену уже просто, чтобы устроить большую распродажу, все распродать. So when Mahaprabhu came to Kashi, he stayed in the house of Chandrasekhar, who was actually a Shudra. И в Каши Чайтанья Махапрабху остановился гостить в доме Чандрашейкара, который был Шудрой. Махапрабху из Саньяси. Махапрабху Саньяси. And a Brahmin. Brahmin. So why didn't he go and stay with the Sannyasis and Brahmins? Почему Брахман Саньяси не пошел остановиться с другими Брахманами Саньяси? Как он оказался в доме Шудры? He stayed with the Shudra, Chandrasekhar, because he was a pure devotee. Он предпочел жить в доме Шудры, потому что в сердце этого Шудры было чистое бхакти. And for the sake of society, social consideration, he would go every day and take prasadam in the house of Tapanishwar. Но чтобы там как-то уважить социальные порядки, обедал он каждый день в доме Тапанишвары. Тапанишвар was a great Brahmin, and he had a little boy named Raghunath, who later grew up to be Raghunath Bhatta Goswami. Тапанишвара был брахманом, у него был маленький сын Рагунат, который позже стал Рагунат Бхатта Госвами. Стал известен как Рагунатха Бхатта Госвами. So when Mahaprabhu was in the Varanasi on his way to Vrindavan, he stayed with Chandrasekhar and never associated with any impersonalists. Когда Махапрабху жил в Варанаси, он избегал, тщательно избегал общения с имперсоналистами, майявади, он проводил все время в доме Чандрашейкара. And those impersonalists, they saw this. Имперсоналисты заметили его отношение к себе. То есть это не осталось. They became very critical. Они стали критиковать Чайтанью Махапрабху. Их задело его отношение, что он с ними не общается. They used to say, this is the not a real serious sannyasi. И пошли такие слухи о Чайтанье Махапрабху. Because he настоящий sannyasi. Does not study Vedanta. Какой он sannyasi? Он Веданту не изучает. He's not sitting in meditation. Не проводит время, погрузившись в медитацию. What is he doing? Что он делает вообще? He's a murka, he's illiterate. Глупый какой-то, видно, необразованный. And he's a bavuk. Bavuk. Sentimentalist. Sentimentalist какой-то. And he's just dancing in the street with men and women and children, everyone. Он только танцует на улицах с женщинами, с детьми всякими там. He's a Brahmin. He's in the highest order of ashram. And he's taken up the activities of low-class people. Это безобразие какое-то, потому что он браман, он саньяси, он занимает высшее положение социальное, а ведет себя как какое-то вообще вне сословия. He's acting like low-class people, singing and dancing in the street. Ведет себя как представитель низкого класса, танцуя на улицах. These Mayavadi sannyasis, they were so offensive. Они были настолько оскорбительными в своих мыслях и словах, эти майявади саньяси. That they
could not even utter the name of Krishna. Что на самом деле настолько они были греховны, оскорбительны, они даже имя Кришны произнести не могли. They could only say Brahman. Они выговорить Кришна не могли, они могли только говорить Брахман. Атма. Атма. And Чайтанья. И Чайтанья они могли сказать. Мы хотим Чайтанья Махапрабху. Because for them Чайтанья means only chit consciousness. Потому что для них слово Чайтанья просто означает сознание, чит. So they could not utter Krishna. Слово, имя Кришна они выговорить не могли. But they could say Дипката, Брахман. Атма, Чайтанья. This was their good fortune that they could say Чайтанья. Как им повезло, что они могли сказать Чайтанья. The only name of Махапрабху takes no offense. Потому что имена Чайтанья Махапрабху не принимают никаких оскорблений. But still, that time, Махапрабху, he never associated with them, and he left and went to Вриндаван. Махапрабху все равно их старательно избегал, покинул Каши, отправился во Вриндаван. On his way back from Vrindavan. На обратном пути, когда он уже после того, как он посетил Вриндаван. One day he was going to take lunch in the house of Tapan Mishra. Он снова посетил Варанаси и пошел пообедать в доме Тапан Мишры. Mahaprabhu said, "Oh, Tapan Mishra, go outside. There's one sadhu. Bring him in." Он сказал, Тапан Мишра, выйди на улицу, там один садху стоит, пригласи его внутрь дома. Tapan Mishra went outside. He looked. Tapan Mishra. He couldn't see any sadhu. He saw one Muslim person with a colorful blanket and a beard. Тапан Мишра вышел на улицу, посмотрел и не увидел никакого саду. Увидел какого-то мусульманина, который там завернулся в цветной плен, сидел там на обочине бородатый. He said, "Oh, Prabhu, there's no Vaishnavas outside." Он вернулся и сказал, Прабху, там нет никаких вайшнавов на улице. But it's just one Muslim fakir. Там есть факир такой мусульманский один сидит. Yeah? Mahaprabhu said, "That's the Vaishnava. Bring him." Махапрабху говорит, я это о нем и говорю, пригласи его сюда. It was Sanatan Goswami. Это был Санатан Госвами пар. How can you recognize true Vaishnava? Как распознать чистого вайшнава? Even Tapan Mishra could not recognize you as Sanatan Goswami was a Vaishnava. Сам Тапан Мишра не мог распознать вайшнава в Санатане Госвами Пади. So Chaitanya Mahaprabhu was very happy to meet Sanatan Goswami, and he instructed him for 2 months. Chaitanya Mahaprabhu был очень рад повидаться с Санатаной Госвами Пади, но в течение 2 месяцев он наставлял его. So during that time, one day, Tapan Mishra and Chandrasekhar, they came before Chaitanya Mahaprabhu. В течение тех 2 месяцев Тапан Мишра вместе с Чандрашейкаром подошли к Чайтанье Махапрабху. Oh, Mahaprabhu, we cannot tolerate it. И они сказали, Чайтанье Махапрабху, для нас очень невыносимо, нестерпимо. These impersonal sannyasis of Kashi, they're all talking about you. Нам очень больно о том, что все эти майвади, они постоянно плохо о тебе отзываются. They say you are more illiterate. Называют тебя глупым, необразованным. And they say that you're a babuk. И сентименталистом. And you're being followed by thousands of people. They're all fanatics. И высмеивают, что у тебя там какие-то поклонники, фанаты странные. You don't understand any philosophy. Они считают, что ты не понимаешь философию. Because they say you're doing some Indrajali. Они верят в том, что ты просто колдун какой-то магией, гипнозом пользуешься. Они высмеивают тебя и говорят, что ты вообще глуп, философии не знаешь, но у тебя много последователей из-за того, что ты как-то влияешь на гипнозом. Пракашананда Сарасвати had 60,000 disciples. Потому что в то время там жили в Майвади 60 тысяч. Пракашананда Сарасвати, у него было 60 тысяч учеников саньяси. И Тапан Мишра и Чандрашейкар говорит, наш Господь, нам очень обидно, больно за тебя. Для нас невыносимо слышать вот эту гадость, которую они говорят о тебе. Сделай что-нибудь. Now listen. Послушайте. When Mahaprabhu heard criticism of himself, когда Махапрабху услышал о том, что о критике в свой адрес, he smiled. Он улыбался. I'm a worker. Он смеялся. Да, я глупый. And he was peaceful. Ему было хорошо, спокойно. When you hear criticism of yourself, то есть когда вы слышите критику в свой адрес, you are not perfect. Кто-то начинает. How dare he say? Высказывает, ты не идеален. Что? Я не идеален? Then what happens? Что происходит с нами тут же?
the ego explodes. Взрыв эго происходит. Try to follow the example of Mahaprabhu. Very, very humble. Как Махапрабху отнесся к критике в свой адрес? Очень кротко. So Mahaprabhu was just smiling. Махапрабху просто улыбался, слушая их. At that time, just as his devotees were requesting him, one Brahmin from who was living in Kashi from Maharashtra, he came there and gave pranams at the feet of Chaitanya Mahaprabhu. И в тот самый момент, пока Тапан Мишра и Чандрашейка разговаривали с Чайтанья Махапрабху, в дом зашел один Брахман из Махарастры и поклонился Чайтанье Махапрабху. He said, "О Махапрабху, I have arranged a pandal at my home." Он сказал, "О Махапрабху, я подготовил такую площадку у своего дома, пандал, такой навес большой." And I have invited all the sannyasis of Kashi to come there. Там я поставил огромный шатер и пригласил всех саньяси, живущих в Каши. Пригласил их к себе в гости на собрание и почтить прасад. So I know that you don't associate with them, but please accept my request. И я знаю, что ты избегаешь общения с Майвади, но я прошу тебя ради меня, пожалуйста, прими это приглашение, приди в мой дом на этот праздник. You see, it was very miraculous. Как чудо, такое совпадение произошло. Oh, when the two devotees of Mahaprabhu were begging, please do something. Как только двое чистых преданных Чайтанья Махапрабху взмолились к нему, сделали что-нибудь. Так как Верховный Господь всегда подчиняется любви своих преданных. So automatically by his shakti someone came and Mahaprabhu was already by his leader shakti making the arrangements to satisfy his dear devotees. То есть Господь бессилен против желаний своих преданных, поэтому как только он услышал их просьбу, тут же его шакти устроила вот так. Вот это чудо, что этот Брахман зашел и пригласил Чайтанья Махапрабху на это собрание Майвади. So that Brahmin from Maharashtra. И вот этот Брахман из Махарастры. Before he was thinking, oh, Чайтанья Махапрабху came here and then he left. До этого он сильно переживал, он находился в раздумьях, он думал, Чайтанья Махапрабху уже был в Каше и покинул Каше. All the people here are criticizing him. А люди его повсюду тут критикуют. But I live here in Kashi. Но я живу тут в Каше. I have to live here for my whole life. Мне тут всю жизнь придется провести жить. And if I have to live with all these people, oh, I will not be able to tolerate it. It's too much pain. Если мне с этими балбесами придется провести тут остаток жизни, это будет невыносимо вообще. So if somehow that they can associate with Chaitanya Mahaprabhu, maybe they'll change. Надо and что-то... then I won't have to live my whole life in pain. Надо что-то придумать, потому что это будет каторгой для меня жить с этими обывателями. Надо так устроить какую-то встречу, чтобы они поняли Чайтанью Махапрабху и поменяли свое отношение к нему. Это было бы чудо. So I have to do something before he leaves. Он думал, надо что-то во время этого визита его придумать, что-то устроить, пока он еще не покинул Каши. In this way, unknowingly to himself, but in his heart he was being inspired by Chaitanya Mahaprabhu to make the pandal and invite all the Mayavadi sannyasis then come and invite Chaitanya Mahaprabhu. То есть неведомо, даже не понимая, что он лишь инструмент воли Чайтанья Махапрабху, он придумал эту идею поставить этот огромный шатер и призвать всех Майвади саньяси на обед к себе. So Sri Chaitanya Mahaprabhu agreed. Чайтанья Махапрабху принял это приглашение. And the next day he went there to that Brahmin's house. И на следующий день отправился в гости в дом этого брахмана. Oh, Prakashananda Sarasvati was there. Там with his danga and with his thousands of sannyasi disciples. Все випы уже были там. Пракашананда Сарасвати сидел, возвышаясь на асане, очень серьезно смотрел на всех, держал данду в руках. Его 60 тысяч учеников сannyasi сидели перед ним. And our Sachinanda Gohari came there, and when he saw Pracashananda Sarasvati and all the sannyasi disciples. Very humbly, he gave pranam to them. И когда наш Шачинанда Нагора Хари подошел к этому шатру, увидел Пракашананду Сарасвати, всех его последователей, очень смиренно предложил свои поклоны всем. Then he went to the place where people wash their feet before going inside, and he washed his feet. Потом он подошел к тому месту, где все люди омывают стопы перед тем, как зайти в дом туда на обед. And then he didn't go inside, but he sat down there in the place where people wash their feet. Помыл стопы, но не пошел обратно к дому. Наоборот, он присел прямо у этого места, где все мыли ноги. And he was just. И просто сел там спокойно.
His effulgence began to spread everywhere. He was like the shining sun. Постепенно его золотая яркая сияющая аура стала заполнять собой все пространство. Он сиял как солнце. Sri Krishna said, "Naham prakasha sarvasaha yoga maya samavrita." I am not visible to everyone. Кришна сам говорит, что я не всем видим, я не видим большинство. I am covered by my potency. Потому что я скрыт завесой своей иллюзорной энергии. Just like Sri Krishna's Shanantaka jewel shines like a million suns. Kastubamani, sir. Krishna's Kastubamani shines like a million suns. Потому что камень Кастубамани, который носит на груди Кришна, этот камень сияет как миллион солнц. But Krishna's own body is more effulgent than his Kastubamani. Но тело Кришны еще более сияющее, чем Кастубамани. But when Krishna appears in the world, those who are non-devotees, they see him. Who is this human being? Но когда Кришна приходит в этот мир, те, кто не является его преданными, смотрят на него и принимают его за простого смертного. So naham prakasha sarvasha, I am not manifest to everyone. И поэтому Кришна говорит, что я не видим никому. But now deliberately, Chaitanya Mahaprabhu, by his causeless mercy, sat down and began to manifest his divine effulgence. Но сейчас нарочно, осознанно Чайтанья Махапрабху, сидя там у этого грязного места, где всем моют ноги, он стал являть свою божественность. Not his Hari Purata Sundarati Duti Kadamba Sati, only Brahman. Просто сияние Брахмана запустило вокруг себя. And seeing this, the sannyasis looked at him. Sannyasi вдруг все увидели вот это сияние, все стали пристально смотреть. They were thinking, we say aham brahmasmi, I am Brahman, but this person actually really is Brahman. Они подумали, ничего себе, мы каждый день говорим, что я Брахман, но он действительно похоже есть Брахман. We are saying only from the mouth. Aham brahmasmi, мы это устами говорим, а тут похоже, что он Брахман сидит там. And seeing his effulgence with great respect, they all stood up and folded their hands. То есть они очень серьезно отнеслись к этому явлению, увидев ауру, которая исходила из читания Махапрабху, они все стали смиренно со сложенными ладонями. So then, Prakashananda Sarasvati, he saw what was going on. Prakashananda Sarasvati заметил ажиотаж, что происходит там. And he got up from his asana. Он тут же сам привстал со своей асаны. And he walked over to where Chaitanya Mahaprabhu was sitting. И тут же направился к тому месту, где сидел Шри Чайтанья Махапрабху. He said, "Oh, why are you upset?" И он спросил, а что с вами, почему вы расстроены? You see, if Lalita will come to the program, it sit just outside the door. Если Лолита придет на программу, но усядется там где-то в коридоре. What does it mean? Что это значит? So he said, "Why are you upset?" Прокашананда Сарасвати спросил, что не так, почему вы расстроены? Please come and sit with us. Пожалуйста, присоединяйтесь к нам, сядьте там вместе с нами. Чайтанья Махапрабху said. Чайтанья Махапрабху посмотрел на Прокашананду Сарасвати такого. I am not qualified to sit with you, great personalities. Я не достоин того, чтобы сидеть с вами, великими личностями. Prakashananda Sarasvati said, "I have heard your name is Sri Krishna Chaitanya." Prakashananda Sarasvati said, "Я слышал, что вас зовут Шри Кришна Чайтанья." And you are a disciple of Keshava Bharati. И что вы ученик Кешава Бхарати. Sannyas disciple. Вы получили саньясу от Кешава Бхарати. So you are in our sampradaya of Shankara Acharya. Поэтому вы тоже представитель нашей сампрадаи Шанкарачарьи. So you are a great personality. Вы один из нас. Sit with us. Вы тоже великая личность. Присоединяйтесь к нам. So then Prakashananda Sarasvati put him in. И Прокашананда Сарасвати тогда приподнял, дал руку Махапрабху и повел его за собой. So then he sat him down. Усадил Чайтанью Махапрабху. Prakashananda Sarasvati Thakur said, "Don't mind." Прокашананда Сарасвати Thakur сказал, вы не обращайте внимания. But I want to ask you. Why are you singing and dancing all the time with the general people? Не обижайтесь на мой вопрос, но мне хочется все-таки задать вам, почему вы вот вместе с простолюдинами, там, с женщинами, детьми танцуете на улице? Why do you stay far away from us? Это как-то странно, что вы отстраняетесь от нас, с нами не проводите время. Why don't you meditate and study Vedanta? Разве не предпочтительнее вам изучать с нами Веданту, медитировать вместе?
Чайтанья Махапрабху very hungry. Очень кротко, уважительно. Чайтанья Махапрабху ответил. He said, when I met with my Gurudev, когда я встретил своего Гурудева, he said to me, он сказал мне, Мурка туми товар нахика веданта адика Кришна мантра сада джапе мантра са. Мой учитель сказал мне, you are a murka. Ты глупый. You see, before Prakashananda Sadhu said, he is a murka, he is illiterate. Смешно, потому что так, когда Махапрабху критиковали эти саньяси, Прокашинанда Сарасвати, они его тоже называли муркой, глупой. They're saying that you are a murka. My guru said that also. Когда там подмешивать Чандрашейка докладывали читание Махапрабху, тебя называют Мурка. Говорю, да, а меня Гурудев тоже Муркой называл. Это не первый раз я уже это слышал, свой адрес. Мурка туми тома наика веданда адика. My guru said to me, you are a foolish, illiterate person. You are not qualified to study Vedanta. И читание Махапрабху сказал, мой Гурудев сказал мне, ты глупый, у тебя нет квалификации на то, чтобы изучать Веданту. Krishna mantra japi sada ei mantra sa. You should just continually chant japa of the Krishna mantra. This mantra is the essence of all mantras. У тебя нет способности на изучение веданту. Ты должен непрерывно, постоянно повторять Хари Кришна Махамантру, потому что эта мантра содержит в себе эссенцию всех ведических писаний. My Gurudev told me, Krishna manto iti abe sansara muchan, Krishna nao iti pabe si Krishna charan. By doing japa of the Gopal mantra, one will be liberated from material identification and established in sambandha, relation with Krishna. And by chanting Hare Krishna Maha mantra, you will directly attain the service to Sri Krishna's lotus feet. Гурудев объяснил мне, что медитируя на Гопал мантру, я избавлюсь от отождествления себя с телом и умом и обрету понимание своих отношений с Кришной, самбанду. А повторяя Махамантру, я уже лицом к лицу встречусь с самим Кришной. My Gurudev told me, Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Kalo nashteva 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 gatiranyata. In this age of Kali, there is no other way, there is no other way, there is no other way but the chanting of the holy names. Haridam, Harinam, Harinam. Гурудев сказал мне, что в этом веке нет другого пути, нет другого пути, нет другого пути, кроме повторения Махамантры. То Харинама – это главное. Махапрабху said, so, I have strong faith in the words of my Guru. И Махапрабху сказал, а я полностью верю, доверяю словам своего учителя. This is called Shrota Panta. Это называется Shrota Panta. Sampradaya, the path of hearing. Процесс Sampradaya, в которой знания передаются устно, то есть процесс слушания. Don't depend on your own intelligence. Не надо зависеть от собственного интеллекта. Don't depend on your own opinion or the opinion of thousands of millions of ignorant people. Не надо зависеть от собственного мнения, от мнения миллионов глупцов, которые будут вам что-то советовать. If everyone in the world will climb onto their rooftops and say, you are wrong! Даже если миллионы людей взберутся на крыши своих домов и глядя на вас будут кричать, ты не прав. But you never listen to them. Не надо их слушать. Shrota Panta. Shrota Panta. What we have heard from our Gurudev, we accept that. Нам не важно их мнение, нам важно, что мы услышали от Гурудева. Это авторитетный источник для нас. So Mahu said, what words of my Gurudev has said? I accept that to be the absolute truth. И поэтому Махапрабху объяснил, что слова моего Гурудева это авторитетные слова для меня, поэтому я принял их близко к сердцу и следую. He has given praman from the Brihadaranyaka Purana. That in this age of Kali, only the chanting of Hare Krishna is the only way to attain perfection. Это не мнение моего Гурудева, он привел праман доказательства из Нарадия Пураны, что в наш век предписанный процесс саморазвития – это воспевание Харинамы, нет другого пути. So, there is nothing lost if you chant Hare Krishna.
Если вы успеваете Харе Кришна, вы не теряете ничего. Ригведо хи Яджурведа, Яджурведа Питавана, Адитастена Йенуктан, Харе Кришна, Акшарам Дайам. It is said that one has completed his study of the Rigveda, the Samaveda, the Yajurveda and the Atharvaveda, who has simply uttered two syllables, ha, ri. Считается, что тот, кто произнес два слова Хари, что он освоил суть наставлений всех четырех вед. Оху батасва патато гарьян яц джива грейнам нам патубьян те мустапусте дюго шашу ария браман чу нам гринантиете. Шукадева Госвами said, oh, even a person born in a family of dog eaters, outcast, даже если человек родился вне касты, в семье собакоедов, the moment the name of Krishna just comes on the tip of his tongue, в тот момент, когда даже первые слова имени Кришны проявятся у него на устах, then he becomes greater than a guru even. Такой человек становится более великим, чем гуру. Гарьян. Guru Гарьян. Means more than guru. Даже выше гуру становится. Just by chanting the holy name. Просто благодаря повторению святого имени. And it's to be considered that he has completed. One who is chanting the holy name has completed all sacrifices, all austerities, all pilgrimages, and all studies of the Vedas in previous life. И когда человек, видим человека, который повторяет святые имена Кришны, то нужно уже понимать, что он уже совершал все яги, прошел образование ведических священных писаний, совершил паломничество по всем местам, святым местам, что это уже было сделано им всем. And that person automatically has all the good qualities of the brahmanas and sannyasis. И что такой человек автоматически обладает всеми достоинствами брахманов и саньяси. Just by chanting Hare Krishna. Просто благодаря повторению святых имен. So what Mahaprabhu learned from his guru, don't study all this philosophy. Chant the holy name. It was supported by Shastra. То, что Махапрабху узнал от своего духовного учителя, что он сказал, не трать время на изучение этой сложной философии, просто повторяй святые имена, учитель дал ему праман из вер. Махапрабху said, then I began to chant. Махапрабху продолжал свое повествование, сказал, затем я стал повторять эту мантру. I thought that I was becoming mad. И мне показалось, что я начал сходить с ума. What was this name doing to me? Я не понимал, что это имя делает со мной, что со мной происходит. I came back to my Gurudev. Я вернулся обратно к своему учителю. Дива мантра дили госай, дива тарвал, джапите, джапите мантра койле пагал. О, Гурудев, what kind of mantra have you given me? I was chanting this and now I think I became mad. И спросил его, Гурудева, что за мантру вы мне дали? Я стал повторять эту мантру, и теперь я схожу с ума. Actually, Chaitanya Mahaprabhu is not a murka illiterate. На самом деле, Махапрабху далеко, никак не мог, не знаю. Он известен был юностью прежней. All grammar, all kavya, all poetry, all nyay, navinyay, all logic. Он был самым известным логиком, философом, овладел, достиг вершин мастерства в поэзии, в санскрите, в логике. Кешав Кашмири, who had defeated all the bandits in India, finally came to Navadvipa, and Nimai bandit defeated him. Дигвиджай Кешава Кашмири, который победил всех бандитов, всех философов во всех частях Индии, когда он прибыл в Навадвипу, юный Нимай бандит вступил с ним в дебаты и одержал победу над ним. But Mahaprabhu said, all the previous knowledge that I had, it seemed that it was covered over by the influence of this name. Но Махапрабху рассказывает о себе, он говорит, мне показалось, что вот это влияние этого имени как-то покрыло все мои предыдущие знания, мои познания. And I began to laugh and cry and sing and dance. Это имя заставило меня смеяться, плакать, петь, танцевать. You're asking me, why am I dancing and singing? Вы мне задали вопрос, почему я пою и танцую на улице? I tell you, I am not doing this. The holy name makes me sing, and this holy name is making me dance. Я вам на это отвечу, что я не пою и не танцую. Святое имя управляет мной, заставляя, вынуждая меня петь и танцевать. So when I came to my Guru and said, what's happening to me? И когда я навестил моего Гурудева, чтобы узнать, что со мной происходит, что эта мантра делает со мной. Then my Gurudev said, мой Гурудев в ответ улыбнулся мне.
He said, "Oh, my dear boy." Сказал, дорогой мой сын. Krishna nama mantra ito subhav, jai jamitare Krishna upajai bhav. This is the nature of the Hare Krishna Mahamantra. That if someone does japa, repeats this mantra, then bhav, ecstatic emotion for Krishna arises in his heart. Такова природа этой мантры. Если человек начинает повторять эту мантру, то трансцендентная любовь к Кришне начинает пробуждаться в его сердце. So at that time my Gurudev told me a verse of Srimad Bhagavatam. И во время этого визита мой Гурудев обучил меня стиху из Шримад Бхагаватам. Эйвам брата, эйвам брата нама, Evam brata sva. Evam brata sva priyanama kirtya jathana rago druta chitta uschay asanta tirauti tirauti gayatun madhavam nit jiloka bhaya. If a person makes a vow to chant a fixed number of names every day. Если человек дает клятву, обещание, что каждый день он будет воспевать зафиксированное количество кругов Махамантры. Evam brata sva priyanama. Priyana, those names which are very dear to me, very beloved. Махамантры, а Приянама, тех имен, самых своих излюбленных имен Кришны. Кирта is instrumental, means that that name becomes the direct cause of his chitta, his antakaran, his mind completely melting. И тогда это имя плавит читу этого человека, начинает плавить его сердце. And then he loses the ability to perceive the physical world. И тогда человек уже начинает терять такое внешнее восприятие группы реальности. And he begins to see Галоку Вриндаван. Человек уже начинает видеть духовный план существования Галоку Вриндавана. And sometimes, seeing the pastimes of Krishna, he laughs. И видя Лилу Кришну, иногда он смеется. Like the pastime we saw before the class. Как Лилу, которую мы видели. How Krishna has cheated Abhimanyu and Kutila. Как это было смешно, когда Кришна так обманул Абхимани. Конечно же, когда преданные видят такие лилы, Кришна начинает смеяться. Sometimes he sees that Akrura has come and taken Krishna away to Mathura and the devotee is crying. Иногда преданные видят очень грустную лилу, которая разбивает его сердце, как Кришна забирает. Как Акрура забирает Кришну из Вриндавана и увозит его в Матуру, преданный видит, как Кришна начинает свою расалилу, и тогда преданный начинает танцевать. And he is completely oblivious to the opinion of the people of the external world. То есть он не воспринимает все внешнее, ему безразлично мнение людей вокруг него. So then, Ишварапури Махапрабху's guru told him. И вот Ишварапури Пад, учитель Шри Чайтаньи Махапрабху, дал ему эти наставления и сказал ему. You are very fortunate that your life is now successful. Твоя жизнь увенчалась успехом. Ты чрезвычайно удачлив. And Mahaprabhu said, my Gurudev gave me this instruction. И рассказывая про Кашнанди Сарасвати, Махапрабху затем Гурудев дал мне следующее наставление. Everyone should learn it. Все должны заучить этот стих. Начал. Гау. Бхакта санге. Коро санкиртан. Кришна-нама упадеши. Дара-сарва-джан. My Gurudev told me, Nacho, dance! Gurudev сказал мне, танцуй! Go! Sing! Пой! Bhakta Sange, Karo Sankirtan, and in the association of devotees, do loud Harinam Sankirtan. Вместе с преданными пой громкий Харинам Санкиртан. Krishna Nama Upadeshi, and everywhere you go, tell everyone to chant the holy names. Всем рассказывай о Кришне, говори им, воспевайте имена Кришны. Taro Sarvajan, and in this way, deliver the whole world. Таким образом, ты спасешь весь мир. So this is not the instruction for the neophyte devotee. Такое наставление тут не дается неофиту какому-то новичку. Some people say, oh, this is singing and dancing and preaching. This is for the neophytes. Некоторые думают, ну это пение, эти санкиртан там по улицам танцы, это все для неофитов, начинающих.
But here, Mahaprabhu already is attaining Krishna praying, and his guru is telling him, now sing and dance everywhere. То есть, тут речь идет об наставлении, которое духовный учитель дает ученику, который достиг уровня премы. Он ему говорит, пой, танцуй повсюду, рассказывай всем о именах Кришны. And teach everyone to chant. Побуждай других воспевать. And by this, the whole world will be delivered. Весь мир будет спасен таким образом. So, because Prakashananda is asking, why are you singing and dancing with thousands of people? И Махапрабху рассказывает это все, потому что Пракашинанда Сарасвати спросил его, почему вы танцуете и поете со всеми людьми? So, Махапрабху отвечает, потому что я следую Шрота Панти, я следую наставлениям своего духовного учителя. So there's two types of great liberated devotees. Есть две категории, два вида освобожденных преданных. Баджанананди и Гостьянанди. Баджанананди и Гостьянанди. Баджанананди stay in one place, they don't associate with others. They stay alone and chant. Они избегают общения с другими, они проводят время все в уединении, воспевая святые имена. And then there are Гостьянанди. Они с Гостьянанди. They experience the nectar of bhakti, but with crowds of people. Они по-другому вкушают нектар бхакти. Они могут проводить время с огромными толпами людей среди общества. So Prahlad Maharaj, Bhakti Prabhupada, the best of devotees, Prahlad Maharaj. He said, Naigoldi Jay Paraduratraya Vaitaranya Stradvirya Gayana Mahamrita Magna Chitta So Chaita Tobi Mukhichaita Indriyata Maya Sukhaya Paramudva Tobi Mudhad. O Lord Nishinadev, I am not at all afraid of this ocean of material existence. И лучший среди преданных Прохлад Махарадж сказал, О Господь Нарсимхадев, я совершенно не страшусь этого океана материального существования. Because wherever I go, my heart is Chitta Nimagna, completely absorbed in the nectar of your holy names and qualities and pastimes. Потому что где бы я ни находился, мое сердце Chitta Nimagna, мое сердце всегда тает от восторга, размышляя о твоих лилах, качествах. But still, I have one lamentation. Но все же у меня есть одна печаль. When I see the common people of the world, working very hard, carrying the burden, heavy burden of unnecessary self-made responsibilities, looking for some temporary happiness, but only finding suffering. Then I lament for them. То есть мне всегда хорошо, но иногда я расстраиваюсь, когда я наблюдаю за людьми, как они наложив на себя бремя каких-то обязательств, трудятся тяжко в поту, тащат на себе эти обязательства. Страдает, вот мне их жалко, и из-за этого я грущу. Виджинея Свами Муктикама. I am not like those sadhus who want to be alone and just get liberation for themselves. I want that everyone should realize Krishna. Я бы очень хотел, чтобы все осознали Кришну. Я не хочу просто скрываться с избранными там садху. Мне хочется, чтобы всем было хорошо, чтобы они испытали истинную радость осознания Господа. So, hearing this, Prakashananda Saraswati was amazed. Prakashananda Saraswati был изумлен, услышав ответ читания Махапрабху. And now all those sannyasis also, they were looking at Mahaprabhu and thinking, oh, he is actually Lord Narayana. И все саньяси, они стояли и смотрели на читание Махапрабху, и у них в сердце появилась твердая уверенность, что это и есть Господь Нараяна перед нами. So they said to him, они сказали ему, what you have said is true. То, что вы сказали, это истина. And it is supported by Shastra. И действительно, Шастра подтверждает. And if one can develop love for God, then that person is very fortunate. Правильность этих слов. И действительно, если человек может развить в своем сердце любовь к Богу, он чрезвычайно удачлив. But what is wrong with studying Vedanta? Ну разве? Ну что такого с тем, что мы изучаем Веданту? Что плохого в изучении Веданты? Чайтанья Махапрабху. He said, actually, Jivara Nistara Lagi Sutra Kola Vyas Mayavadi Bhasha Shunai Hoi Sarvanash. That Srila Vyasadeva has compiled the Vedanta Sutra for the benefit of everyone, to deliver everyone. Mahaprabhu сказал, Srila Vyasadeva написал Vedanta Sutra на благо всех живых существ, чтобы спасти всех людей. But you are following the misinterpretation of Shankar Acharya. Siddhanta, все в порядке. Проблема в том, что вы следуете
ложная интерпретация Веданта Сутры комментарием Шанкарачари. The Upanishads, the Vedanta literature, have to be taken by Mukhya Vritti, the direct meaning. It is not Kavya poetry, Vyajan Vritti. Потому что когда трактуется священное писание, нужно всегда придерживаться буквального смысла слов, интерпретировать их с ракурса буквального словарного смысла, а не как в поэзии там находить себе какие-то двани, что-то придумывать. So if you take the sutras of Vedanta directly, the direct meaning, then it is very clear. То, что касается шастры, всегда надо следовать Мукхья Вритти, буквальному смыслу слов. Если вы будете читать сутры Веданты, там все ясно. That God is all-powerful. Что Господь всемогущ. And He has unlimited shaktis. У Него безграничные шакти. And that jiva is one shakti of God. И душа – это одна из энергий Господа. In Gita, Krishna said, apareyam itastranyam prakritim vidimei param. Jiva Bhuta Mahabaho Yaidam Dayate Jagat. Krishna said, I have my Prakriti, eight separated energies, earth, water, fire, air, ether, mind, intelligence and ego. Krishna в Гите объясняет, у меня есть 8 определенных энергий, перечисляя эфир, воздух, воду, землю, огонь, ум, интеллект. But superior to this prakriti, material energy, I have another energy which is para prakriti. Он сказал, кроме вот этой низкой энергии прокрити, у меня есть еще энергия, которая превосходит ее. Это para prakriti. Jiva Bhuta Mahabaho, and they are the souls, the jivas. Это души. In the Vishnu Purana, he said, Vishnu Shakti para prakta, chaitya kratya tatha para, avidya kama sanyanya triti shakti ishte. Vishnu has three energies, the spiritual energy, material energy, and the jivas who are of the marginal energy. This говорится in which Purana? Vishnu Purana. In Vishnu Purana говорится, что у Господа есть три энергии. Внутренняя энергия, внешняя энергия и пограничная энергия. И души как раз относятся к этой пограничной энергии. But you are following Shankaracharya and you are saying that this jiva that there are many millions of jivas and they are all part of the energy of God. You're saying this tiny jiva is equal to God. Но Махапрабху, обращаясь к этим саньяси, сказал, но вы трактуете, следуя пояснениям Шанкарачарьи, вы придерживаетесь мнения, что вот эта крошечная джива, которая является проявлением пограничной энергии Господа, вы приравниваете эту дживу по статусу к самому Господу. So this is quite wrong. Но это совершенно абсурдно. It is against the conclusion of Vedanta. И это противоречит истинным выводам Веданты. Shankaracharya has taken secondary meanings. То есть Шанкарачарья не придерживался буквально imaginary explanation. Выдумал какие-то свои интерпретации. There's no fault in Shankaracharya. He's incarnation of Lord Shiva and Supreme Lord told him to do it. Но он не виноват в этом, потому что Шанкарачарья это проявление инкарнации Господа Шивы и по воле самого Господа он сделал свое дело. But those who follow this teaching are ruined. Но те, кто будут следовать, то есть Шанкарачарья все в порядке, но те, кто будут следовать его учению, будет конец. Srila Vyasadeva in Vedanta Sutra said, Atma Krite Parinamat, that everything is coming from the transformation of Krishna's energies. Srila Vyasadeva объясняет, что все проявляется в трансформациях энергии Кришны. But Shankaracharya has said, Brahman cannot be transformed. So in this sutra, Vyasadeva, this is a mistake. Но Vedanta Sutra Srila Vyasadeva говорит, что все является проявлением трансформации энергии, но Шанкарачарья домыслился до того, что он решил, что так как Брахман не может трансформироваться, то Шрила Вьясадева тут явно совершил ошибку. То есть, следуя самому Шрила Вьясадева, он подумал, вот эта сутра неправильная, давайте ее вычеркнем. In this way he has undermined the entire authority of Vedanta. То есть, под корень, то есть, подрубил саму авторитетность Веданты. Брахма Прамада Випрадиса Карнапатха Ваша Бигги Бхакья Найдоша Эйсаб. The words of the Supreme Lord and enlightened beings, they are free from the four defects of mistakes, the illusion, cheating, and imperfect senses. То есть считается, что в Господе и в чистых личностях отсутствуют эти изъяны, такой как склонность ошибаться, склонность обманывать, несовершенство чувств. So the conclusion of the Veda is that all souls
и пребывание в иллюзии, что они не подвластны этим изъянам. All souls are the eternal servants of Krishna. Махапрабху объяснил им, что все души это вечные слуги Кришны. Dharma, artha, karma, moksha, these are all cheating. Dharma, artha, karma, moksha, это все обман. The pancham purushartha, the fifth objective of life is Krishna prema, to develop love for Krishna. Истинная цель жизни это обрести Кришна прему, любовь к Богу. And only by this one becomes perfect and happy forever. Лишь это удовлетворит душу, и лишь это принесет вечное счастье. This is the conclusion of Vedanta. Это истинный вывод, заключение Веданты. So then, Prakashananda Saraswati and all of the his disciples there, they bowed down to Chaitanya Mahaprabhu. Услышав эти слова, Пракашананда Сарасвати и все его последователи склонились перед читанием Махапрабху. And Mahaprabhu began to sing the holy name. И Махапрабху запел святые имена. Holi Holi Namo Krishna Yatava Yatava. Chaitanya Mahaprabhu distributed praying even to those offenders, impostors who were trying to run away from his mercy. И наконец-то Чайтанья Махапрабху удалось принести эту милость любовь к Богу вот этим оскорбителям, этим майвади, которые старательно избегали его милости прежней. Afterwards he sat down and took prasadam. И позже он уже сел вместе со всеми этими саньяси и почтил прасад. Now Takamisa, Chandrasekhar, and that Brahmin from Maharashtra who before were very upset, they were looking at Allah. И за этим наблюдали, умиляясь, Апан Мишра, Чандрашейка, этот брахман из Махарастры, который так переживал. Бадурина самапаят. Все закончилось. This situation has ended very sweetly. Все на сладкой ноте закончилось, разрешилась эта проблема. Oh, the next day. На следующий день. Chaitanya Mahaprabhu, he went to take darshan of a Bindu Madhav. Chaitanya Mahaprabhu. In Varanasi. Bindu Madhav. И на следующий день Чайтанья Махапрабху отправился на даршан Бинду Мадава в Варанаси. And thousands and thousands of people were following him. Тысячи людей шли за ним. And he was dancing in ecstasy. Он танцевал в экстазе. At that time, that Maharashtrian Brahmin came to Mahaprabhu. В этот момент этот брахман из Махарастры подошел к Чайтанье Махапрабху. He told him, I just came from the ashram of Prakashananda. Сказал, я только что вышел из ашрама Пракашананды Сарасвати, я там был. So one of his disciples was giving a class. Один из его последователей, учеников, давал лекцию. And he was saying. И он рассказывал во время лекции. In Bhagavad Gita, Krishna said, Avajananti mammuda manasandeya vasritam parambhavam ajananto mamabhuta maestram. Foolish persons criticize me when I appear in this human-like form. И он во время лекции говорит, глупцы лишь критикуют меня, когда являюсь в этой человекоподобном облике в этом мире. God is not formless. И он объяснял людям, что Господь не бесформенный. He has a form, but his form is Satchidananda, made of condensed eternal knowledge and bliss. У Господа есть форма, есть облик, но это не сделано из плоти, это Сатчитананда Виграха. And those из блаженства, знания и вечности. Those who don't accept the form of Krishna, they are Buddha, foolish persons. И те, кто не признают то, что Кришна это личность, у него есть форма, они настоящие глупцы. And they neglect the path of bhakti. Они пренебрегают путем бхакти. But Chaturmukh Brahma, four-headed Brahma. Но сам четырехликий Господь Брахма. In Srimad Bhagavatam he prayed to Krishna. В Srimad Bhagavatam он молится Шри Кришне. Sriyasritim bhakti mudasute ribo krishanti ye kevala bodhalabdaye tasamvaso klesha eva shishyate. And then yet, Tusha, Stula Tushava Gash Dinam.
It means, the Brahma said, those persons, Krishna, who give up this path of bhakti to do some impersonal meditation. Господь Брама, обращаясь к молитвам Кришне, говорит, те люди, которые забрасывают практику бхакти, чтобы перейти, встать на путь какой-то безличностной медитации, they get no bliss and they only suffer. Они не получат никакой, не увидят никакой радости в жизни, а только встретятся со страданием. What gain do they get from their impersonal process? Какую пользу они получат этого процесса безличностного? Oh, it is only like threshing the husk of rice. Их деятельность это подобно тому, как лупить по шелухе рисовой. If the rice is already out from the husk. Если уже риса там шелухе нет, его вынули. Then if you take the husk and beat it in, you'll get some more rice. Будете продолжать дубасить палкой по этой шелухе, надеюсь, что там рис еще вам достанется. Then your only profit is your sweat. То единственная прибыль, которую вы получите в результате, это собственный пот и мозоли. That sannyasi disciple Prakashananda was standing up and preaching to all the other. То есть этот брахман из Махарастры, Дараска уже доложил о том, как на следующий день уже один из учеников Прокашананда. Проповедует о славе бхакти и рассказывает всем, что майявада без личности это полная трата времени. And hearing this, all the майявади саньяси, саду, саду. И все радостно кивают головами, все саньяси говорят саду, саду. So then he's the guru of that саньяси, Прокашананда suggests sit down. И тогда позже учитель этого саньяси Прокашананда Сарасвати сказал, садись. So then he was giving it to what he said is correct. И затем он сказал завершительные слова, что то, что мой ученик сказал, это истина. There are many philosophers. Есть много философов. The followers of Nyai. The logic saying everything is just the world is just come from atoms. Последователи логики считают, что мир произошел из атомов. And the Sankhya philosophers say everything just came from Prakriti by itself. Последователи философии Санки считают, что все произошло само по себе из материи Прокрити. The followers of Purgamaya Mantra say that there's a God, but God is subordinate to karma. Последователи кармы Манси верят в существование Бога, но считают, что он подчиняется законам кармы. He say God is the only Brahman is true. God is an illusion, but his body is made of sattvaku. А последователи майявады считают, что только Брахман является высшей истиной. Господь есть, но его тело создано из сатвагуны. And Patanjali said that there is Ishvara. А Патанджали тоже верит, что существует Ишвара. But he does not know that beyond Параматма is Бхагаван. Но он даже не знает о том, что за Параматмой стоит Бхагаван. So by following the Sadarshans, these six philosophies, исследуя вот этим шести философиям, no one can be happy. Никто не может найти счастье. Because the true goal of life is only to serve the lotus feet of Krishna. Никто не обретет счастье, следуя Сандаршанам, потому что истинный смысл жизни и истинное счастье это служить лотосным стопам Шри Кришны. All these philosophers of the six darshans, they're not interested in serving Krishna, they're only interested in quarreling and defeating each other. Основатели этих философий, они не интересуются служением Кришне, их не интересует Бог, им просто нравится спорить друг с другом и доказывать свою правоту. But actually this argument is a waste of time. Но все эти аргументы, все эти споры бесконечные, это пустая трата времени. Because in the Mahabharata it says, потому что в Махабхарате сказано, Таропати статсутайо бибинана сад Yasya Matam Nabinam Dharmasya Tatvam Nihitam Guhayam Mahajano Yena Gata Sapanta. By logic you cannot establish anything because another logician can uproot it and another one can uproot that and it goes around in circles forever. Говорится, что с помощью логики невозможно что-то доказать. Потому что более хороший логик опровергнет ваши аргументы. The Shrutis, the Vedas, in different places say different things. В разных частях Вед, в Шрути, говорятся разные вещи. And all the rishis of the six darshans, they all have different opinions. И у всех риши, которые основатели шести даршанов, они придерживаются своих каких-то разных мнений. So what is the path? Поэтому куда идти? Махаджано, follow the Mahajans. Надо идти вслед за Махаджанами. Like Брахмаджи. Таким великими личностями. Брахмаджи said, Aho Bhagyam, Aho Bhagyam, Nanda Loka Prajoga San, Yatmitam Paramanandam, Purna Brahma Sanatanam,
Krishna in Vrindavan is the Purna Brahma. Brahma, являясь Кришне, провозгласил, что Кришна и есть Кришна во Вриндаване, это и есть Пурна Брахма. Follow the Mahajans, like Narada Muni. Следуйте за Махаджанами, такими как Брахма, Нарада Муни. So Narada is always playing his veena and glorifying Krishna. Нарада всегда прославляет Кришну, играя на своей вине. So in this way, that Maharashtrian Brahmin was there, and he was seeing Prakashananda Saraswati and his disciples, they have been having harikatha. И таким образом получилось, что на следующий день этот Брахман из Махарастры стал свидетелем того, как Пракашананда Сарасвати и все его ученики, они обсуждают харикатху. He could not believe it. Он вообще не поверил своим ушам. He was like, I have to live here in Kashi my whole life, and now I have sadhusanga. Он же так страшился того, что ему с этими майвади всегда придется жить в Каши, и теперь он так ликовал, что теперь у него столько друзей и садусанги будет. Before I was thinking my whole life I will suffer. Он до раньше боялся, что всю жизнь придется страдать там. But now I have the association of so many Vaishnavas. Но понял, что теперь ему предстоит возможность общения с этими Вайшнавами. Поэтому он с радостью побежал разыскивать Чайтанью Махапрабху, чтобы доложить ему эту новость. И Махапрабху тоже был очень счастлив услышать. So then Mahaprabhu was doing loud sankirtan with his associates. Махапрабху пел очень громкий нам санкиртан вместе с преданными. And it was tumultuous like thunder. Там прямо гул шел, как гром. The sound of the kirtan filled the sky. Раскат, как будто бы раскаты грома. So when Prakashananda Saraswati and his disciples, they were hearing, they heard in the distance, so the kirtan is going. То есть этот киртан был очень громким, и издалека Прокашананда Сарасвати и его ученики услышали этот киртан Махапрабху. Before they were saying, why are you singing and dancing in the streets? Oh, now there's a kirtan going, let's go. То есть раньше они всегда возмущались, критиковали киртан и читали Махапрабху. Сейчас они во время своей лекции услышали, что идет где-то киртан, говорят, так, пойдемте на киртан. So then, Prakashananda Saraswati with 60,000 sannyasi disciples. И все вместе Прокашананда Сарасвати 60 тысяч учеников прибежали на этот киртан читания Махапрабху. And when Chaitanya Mahaprabhu saw him coming, когда Махапрабху увидел, что приближается Прокашананда Сарасвати, then Mahaprabhu folded his hands and gave Dandavat Pranam. Махапрабху сложил ладони смиренно и поклонился, пал ниц, предлагая поклоны Прокашананда Сарасвати. And Prakashananda Saraswati gave Pranam to Махапрабху and caught his lotus feet. Прокашананда Сарасвати ответил взаимным поклоном, подбежал, схватил читание Махапрабху за его лотосные стопы. He said, oh, you should not bow down to me. И сказал, пожалуйста, никогда не кланяйтесь мне. Махапрабху сказал, I must respect you. Но я же должен выражать вам почтение. Because you are like Brahman. Вы подобны Брахману. Я должен вас почтить. And you are respecting me because you see Brahman in everyone. И вы меня почитаете, потому что вы тоже признаете, что Брахман во мне присутствует. But you are a very senior person. Но вы старший по брахманству. To set a good example for others, you shouldn't do this. Вы старше, поэтому вы не должны. I understand, but you shouldn't do it. То есть я все понимаю, но не кланяйтесь мне. Prakashananda Saraswati said, oh Mahaprabhu, I am not even qualified to be a disciple of your disciples. А Прокашананда Сарасвати такой сказал, Чайтанья Махапрабху, я даже не достоин того, чтобы быть учеником вашего ученика. You are supreme personality of Godhead, Sri Krishna. Вы Верховный Господь, сам Верховный Господь Шри Кришна. Чайтанья Махапрабху, кого здесь есть? Шри Вишну, Шри Вишну. Махапрабху, возмущай слово, какой ересь. Шри Вишну, Шри Вишну, Шри Вишну. He said, it's a great offense to equate ordinary jiva with the supreme. Что же вы делаете? Как же вы приравниваете меня, обычную дживу, к Верховному Господу? Это богохульство, нельзя такое говорить. Пожалуйста, не вовлекайте меня в такое. Prakashananda Saraswati Thakur said, yes, it's true. Prakashananda Saraswati сказал, да, это правда. Any jiva cannot be equal to supreme. Нельзя приравнивать какую-то дживу обычную к Верховному Господу. So I can never be equal to. Поэтому я никогда вам равным быть не могу. And then a very beautiful conversation took place. И затем состоялась очень такая трогательная, приятная беседа. Srila Prakashananda Saraswati Thakur wanted to know the essence of Vedanta. Прокашананда Сарасвати Такур захотел из уст Чайтаньи Махапрабху услышать объяснение сути Веданты. So Chaitanya Mahaprabhu taught him Chatusloki Bhagavatam, the four seed verses of Srimad Bhagavatam, which contain the essence of everything. Чайтанья Махапрабху обучил его Чатушлоки Бхагаватам, четырем
шлокам, стихам из Шримад-Бхагаватам, которые содержат в себе суть всех учений. And then, when the Kashi was inundated with Harinam, Sankirtan and Krishna praying, Mahaprabhu continued on his way back to Jaya. И затопив Каши Харинам Санкиртана и Кришна премой, читание Махапрабху продолжил свои свое странствие. So read Vapray. Nava Bhakti Shasya Vitate Sanjeevani Swagata. Chaitanya Mahaprabhu is so merciful, like a rain cloud. Махапрабху настолько милостив, он подобен дождевой туче. When the rain falls from the sky, then the seeds which are in the ground sprout. Когда льется дождь, то семена, которые находились в земле, они начинают прорастать. But Chaitanya Mahaprabhu is such a merciful rain cloud that even when there are no seeds, his mercy rains there and the seeds appear and then they sprout. Но Махапрабху настолько удивительная, милостивая дождевая туча, что когда он проливает свою милость, то даже те места, где не было семян, он семена туда как-то сам вкладывает, и они начинают прорастать. There was no seed of bhakti in any of those Mayavadis, but by his mercy he made the bhakti lata bij appear and grow and the fruits of love of God to appear. То есть потому что в сердцах этих Майвади была сухая почва, там не было бхактилата биджа, там не было семян бхакти, но все равно Махапрабху пролил такую милость, что он посадил одновременно эту бхактилату биджу и помог ей прорасти тут же. So our final point on the subject of chanting japa. И вот это завершающая идея по теме воспевания джапы. Together. Шри Чайтанья Махапрабху Хари Кришна Диварнаха Sri Rupa Goswami in his Lagu Bhagavatamrita. В Лагу Бхагаватамрите Рупа Госвами подпишет. He is saying that this Hari Krishna ki Varnakaha, the syllables of the Mahamantra. Он говорит слоги Махамантры Hari Krishna ki Varnakaha. Sri Chaitanya Mukut Girna, they have erupted just as the fire comes out from a volcano. So in the same way, but that fire is actually from deep within the ground, but comes out from the mouth of the volcano. So in the same way, deep within the heart of Chaitanya Mahaprabhu, this Mahamantra has come and manifest from his mouth. То есть он говорит, подобно тому, как лава извергается из недр вулкана, исходит из сверху, то вот эти слоги Махамантры, они зашли из глубины сердца Шри Чайтаньи Махапрабху, зашли из его уст. And it is the vibration of the Mahamantra which has come from the lips of Chaitanya Mahaprabhu, which has inundated the entire universe in Krishna praying. Вот эта вибрация этих трансцендентных слогов, которые зашли, вырвались из уст Шри Чайтаньи Махапрабху, затопили премой всю Вселенную. So when you are chanting Hare Krishna, don't think you are chanting the name, you are chanting the name chanted by you. И когда вы повторяете Хари Кришна Махамантру, не думайте, что вы вкушаете вот нектар слов, произнесенных вами. But rather we want to taste the nectar of the lips of Sri Chaitanya Mahaprabhu, that Mahamantra. Стремитесь вкусить нектар слогов Хари Кришна Махамантры, произнесенных устами Шри Чайтаньи Махапрабху. In previous ages the Mahamantra was there, but it did not give Braja Prem. Махамантра существовала всегда и прежде, до прихода Чайтаньи Махапрабху, но она не наделяла воспевающих Кришна Браджа Премой. Любовью, которую испытывают спутники Кришны во Вриндаване. Эй, Дварья, Ачандале, Киртана Санчари, Нама Према Малаганти, Прайла Сансари. Because Sri Chaitanya Mahaprabhu has chanted this Mahamantra, he has infused this mantra with Unnata Ujjvala Rasam Svabhakti Sriyam, the highest rasa of the beauty of the Parakya Bhav of Radhika and the gopis of Braja. То есть эта мантра существовала до Чайтаньи Махапрабху, но произнеся ее своими устами, он подсластил ее вот этими удивительными эмоциями любви, вот этой романтической любви, которую испытывает Кришна Радика и гопи Вриндавана. So always chant the Hare Krishna Mahamantra in the shelter of the Sri Chaitanya Mahaprabhu was situated amongst the Panchatattva. То есть всегда воспевайте Хари Кришна Махамантру, находясь под покровительством и в настроении, следуя настроению Шри Чайтаньи Махапрабху и Панчататвы. Then this mantra will и мантра тогда manifest the joy of the Nitya Kirtan of the Panchatattva.
Тогда вы прочувствуете, проникнетесь вот этими радостными чувствами, которые испытывает Панчататва, когда они поют. This Sankirtana Mahaprabhu outwardly is Maha Sankirtan Rasa. Внешне это когда Махапрабху поет свой Санкиртан с Панчататвой, внешне это Маха Санкиртан. And inwardly it is the Махараса Вриндавана. Внутренне они вкушают расу Махарасу Вриндавана. Go! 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 Nacho, go!